Слава Иисусу Христу! Приветствую, дорогие друзья! Садитесь, пожалуйста. Я хочу начать проповедь с истории, которую привел однажды Чарльз Пержин. В одни правления Нейрона в Риме случился голод, и хлеб привозили с Александрии. И один купец, владелец торгового судна, он э, пришел э, к берегу и увидел очень много голодающих, которые ожидали прибытия судов из Египта. И когда наконец эти корабли начали э, приставать к берегу, то люди возопили от отчаяния, потому что оказалось, что на борту этих кораблей. Вместо хлеба был песок, который император Тиран повелел привозить для арены цирков. Какая отвратительная жестокость. Люди голодают, и вместо хлеба им привозят песок, который нужен для гладиаторских игрищ. И тогда купец судна, которого было пришвартовано, у причала, сказал капитану своего судна, запомни, в следующий раз ты привезешь из Египта зерно. Эти люди голодают и умирают от голода, и мы должны использовать корабль лишь для доставки продовольствия. К сожалению, друзья, сегодня мало что меняется, и людям, которые нуждаются в Слове Божьем, доставляются судно, набитые различными философиями, различными теориями, спорами, и развлечениями. Все это отдаляет человека от осмысления его жизни с позиции э, вечности и о своем предназначении в Божьем замысле. Мы сегодня рассмотрим с вами отрывок из Евангелия от Луки 4 главы. Э, и на примере э, наши, нашего Господа, на примере из жизни Иисуса Христа, мы определим, в чем же наш Господь видел нужду людей и увидим объявленную цель Иисуса Христа на земле, какая, какая была цель служения нашего Господа до Голговского креста. Я назвал проповедь «Образец служения для христианина», и мы прочитаем из Евангелия от Луки, 4 глава, с 38 стиха. «Выйдя из синагоги, он вошел в дом Симона, у тещи же Петра была сильная горячка, и просили его о ней. Подойдя к ней, он запретил горячки и оставила ее. Она тотчас встала и служила им. При заходе же солнца все, имевшие больных различными болезнями, приводили их к нему, и он, возлагая на каждого из них руки, исцелял их. Выходили также и бесы из многих с криком и говорили, «Ты Христос, Сын Божий!» А он, запрещал им говорить, что они знают, что Он Христос. Когда же настал день, Он, выйдя из дома, пошел в пустынное место, и народ искал Его, и придя к Нему, удерживал Его, чтобы не уходил от них. Но Он сказал им и другим городам благовествовать, «Я должен Царство Божие, ибо на то Я послан» и проповедовал в синагогах галилейских. Аминь. И первый пункт, который я хотел бы выделить из этого текста, это важное в служении Иисуса Христа. Мы должны понимать, что очень многие люди сегодня верят в то, что Бог не вмешивается в жизнь. Они верят, что Бог создал все мироздание, он запустил все физические процессы и просто удалился. Он сейчас где-то далеко и просто наблюдает за творением. Но Библия показывает нам Бога действенного, Иисуса Христа. Иисус Христос действовал. Стихи 38-39. «Выйдя из синагоги, он вошел в дом Симона. У тещи же Симона была сильная горячка, и просили его о ней. Подойдя к ней... Он запретил горячки и оставила ее, и, он тотчас, и она тотчас встала и стала служить им. Как проходил обычно субботний день в Израиле? После обязательного посещения синагоги в субботу вся семья обычно собиралась дома на праздничный обед. Как вы знаете, этот день никто не работал, это был выходной день. И вся семья никуда не спеша, они объединялись для праздничного обеда всем вместе, для праздничного приема пищи. Люди старались приготовить все самое лучшее в этот день и проводили его вот так, вот в кругу Близких. Отцы могли беседовать с детьми о том, что те усвоили из прочитанного в синагоге, могли беседовать и на э, тему недельной главы. И вот на подобный обед после посещения Капернаумской синагоги и был приглашен Иисус в дом к Петру. Лука был врач, и в отличие от других евангелистов, Он подчеркивает, что у женщины, у тещи Петра, была сильная горячка. Нередко в таком состоянии человек мог просто умереть. Иисус делает чудо, и теща Петра исцелилась, но она не просто исцелилась, она не имела никаких последствий этой своей болезни. И она после этого начинает служить гостям мы можем сделать ясный вывод, когда Иисус лечит, это стопроцентный гарантированный результат. Подходя, подойдя к ней, Он запретил горячке и оставил ее. Это, кстати, второе чудо, которое описывает евангелист Лука. Первое было это изгнание беса из одержимого в Капернаумской синагоге стихи выше с 31 по 35. И смотрите, если мы взглянем на контекст еще выше в этой главе, 4, то там Иисус приходит в Назарет, Он приходит на родину, где Он объявляет во всеуслышание, что Он и есть Мессия. И там произошел удивительный разговор между Ним и людьми, и люди требовали чудес, они требовали доказательств Его слов. И здесь мы видим нашего Господа в начале своего служения и можем сделать для себя вывод, и можем взять для себя пример. Люди из Назарета никак не могли избавиться от панибратского отношения к Иисусу и видели себя самодостаточными и не нуждающимися в спасении, не нуждающимися в Боге. Иисус видел их сердца, Он видел их истинные мотивы, их слов – и поэтому он не сделал там ни одного чуда. А они, исполненные ярости, помните, даже хотели сбросить его со скалы. Проблема, почему люди сегодня не ценят Евангелие, в том, что они не видят себя нищими и пленниками греха. Спасение недоступно тем, кто не нуждается в нем. Напротив, в Капернауме люди не требовали никаких чудес. И Иисус видел их непритворную нужду, Он видел их тревогу, отчаяние этих людей, и труд Его там совершался. Стихи 40-41. «При заходе же солнца все, имевшие больных различными болезнями, приводили их к Нему, и Он, возлагая на каждого из них руки, исцелял их. Выходили также и бесы из многих с криком и говорили, ты Христос, Сын Божий. И Он запрещал им говорить, что они знают, что Он Христос. В субботу переносить больных и лечиться запрещалось. И когда наступает вечер, то больных приносят и приводят к дому Петра. И там Иисус исцеляет всех нуждающихся. Бесы выходили и признавали Иисуса Сыном Божьим. Но вы видите, что Иисус не нуждался в рекламе подобных сил. Очень плодотворный день нашего Господа. С утра Он проповедует в Капернаумской синагоге. После посещения синагоги Он отправляется в гости в дом Петра. Там в доме Петра Он исцеляет тещу Петра. И вечером Он исцеляет всех нуждающихся в исцелении. Не было ни одного больного, который исцелился бы наполовину или не или без, который не довышел. Все совершенные чудеса Иисусом в этот день свидетельствуют об Иисусе как о долгожданном Мессии. И также о том, что Он с состраданием и чуткостью подходил к служению с людьми. Это огромный пример для нас. Сострадание и чуткость. Иисус ни разу не отказал нуждающимся в помощи. Мы с вами спасенные, потому жаждем служить, потому что мы благодарны за дарованное спасение и благодать. И мы не можем не оказывать того же окружающим, когда видим какие-то проблемы. Иисус имеет власть над болезнями, поэтому когда в нашей жизни случаются болезни или тяготы, мы должны знать, что Бог через них работает с нашим сердцем. Он хочет приблизить нас еще ближе к себе. На этой неделе мне папа позвонил, и в понедельник умерла моя бабушка Лида. Я верю в то, что она сейчас с Господом, имея болезни, которые имеют люди в ее возрасте, я не помню, чтобы она когда-то жаловалась или роптала, или требовала к себе какого-то внимания. Напротив, до самого последнего она пребывала в церкви, она пребывала в изучении Слова Божьего, в молитве, она молилась за, за всех. И самая большая ее цель, которую она объявляла, это была встреча со Всевышним. И это сегодня утешает всю нашу семью. Видя болезнь, друзья, друзья, прежде всего ищите Господа. Дорогой друг, если ты до этого часа в чем-то сомневаешься, знай, Иисус сегодня говорит к тебе, Он продолжает говорить, покайся и веруй в Него. Он хочет дать тебе настоящее духовное здоровье, Он хочет наладить личные взаимоотношения именно с тобой и дать тебе самую настоящую евангельскую радость. Матфея 11.28, придите ко мне все измученные, обремененные, я успокою вас. Важно понимать, что множество лжеучителей сегодня очень серьезно атакует авторитет Евангелия. Они не видят взаимосвязи между текстом Библии и Божьим Словом. Они не различают его. Они возводят какой-то свой субъективный опыт как истину, и этому активно учат и проповедуют. И, друзья, любая другая религия, кроме библейского христианства, построена на идее, что человек какими-то своими добрыми делами, поступками может заслужить благорасположение божества, и поэтому он будет здоровый, счастливый, богатый, у него все будет хорошо и прекрасно. Поэтому сегодня так много обманутых и отчаявшихся людей, которые не находят в этих кораблях с песком желаемого хлеба и зерна, я недавно по работе был у одной женщины. Я захожу к клиентке в квартиру и в буквальном смысле я спотыкаюсь о подкову, которая лежит на пороге. Она там лежит. В этом есть смысл. Я споткнулся об нее, она упала, она потом эта клиентка положила ее на место. Я поднимаю голову и там напротив висит икона, совсем под пантеоном святых. Дальше какие-то висят венечки, колокольчики, иероглифы. Где-то там стоит жаба на монетах. Потом я в процессе беседы у нее спрашиваю: а ну, для чего это? В этом какой-то есть смысл? И она говорит, что да, у нее были большие проблемы с сыном, со здоровьем. И по опыту других, и по своему она тоже так считает. Она прикинула, и она сказала такую фразу: "А вось что-то поможет". Друзья, только Библия представляет спасение человека как Божью инициативу. Человек, строящий свою веру на библейском свидетельстве, строящий свою жизнь на Библии, имеет правильное представление о Боге и о своем положении. Мы рассмотрели с вами важное в служении Иисуса Христа. И второй пункт, который я хотел бы выделить, это ясное объявление цели служения Иисуса на земле. Когда же настал день, он выйдя из дома, пошел в пустынное место, и народ искал его, и придя к нему удерживал его, чтобы не уходил от них. Но он сказал им, и другим городам благовествовать я должен Царство Божие, ибо на то я послан и проповедовал в синагогах галилейских». Как мы знаем с вами, Иисус огромное внимание уделял молитве и общению со своим отцом. И рано утром он выходит из дома Петра и отправляется в пустынное место для общения с отцом. Марк в параллельном месте, Евангелие от Марка, 1 Глава 35 стих пишет, а утром, встав весьма рано, он вышел и удалился в пустынное место, и там молился. Народ, найдя Иисуса, просит, чтобы Иисус остался и не уходил. Я верю в то, что до этого, в субботу, Иисус исцелил всех, которые нуждались в исцелении, всех больных, все бесы вышли. И он там проповедовал в синагоге. Поэтому народу было очень интересно учение нашего Господа. Очень интересно было послушать Христа. Почему это было так интересно людям? Проповедь Иисуса отличалась тем, что она обладала властью. Марк 1 глава 21 и 22 стих. И приходят в Капернаум, и вскоре, в субботу, вошел он в синагогу и учил. И дивились его учению, ибо он учил как власть имеющий, а не как книжники. Друзья, когда мы рассказываем о Христе, упоминание о его делах и чудесах недостаточно. Милосердное служение и исцеление людей было не самым основным служением Иисуса Христа на земле до Голгофы. Мы знаем, что Иисус пришел искупить людей, и Он это сделал, но на земле Он занимался еще одним делом. В своем учении Христос объяснял цель своего служения. О чем же проповедовал Иисус? На самом деле Христос проповедовал об очень многом. Он учил об отношениях с властями, он учил о разводах, о втором браке. А помните, как Иисус налоги платил? Он говорит Петру: пойди поймай рыбу, и там в первой попавшейся рыбе во рту ты найдешь у нее монеты, и это то, что, то, что нужно. Он рассказывал еще много притч. Истина, которую проповедовал Иисус, была в притчах Его. Лука, кстати, приводит больше всего притч. Он приводит 27 притч, сказанных Иисусом Христом. Матфей приводит 20, а Марк приводит 9 притч. Но центральное, о чем проповедовал Иисус Христос, я хочу подчеркнуть, это то, что чтобы войти в Царство Божье, нужно последовать за ним, как за Господом и Спасителем. Вот суть христианской веры. Иисус благовествовал, чтобы грешники покаялись и уверовали в Него, как в единственного Спасителя, и подчинились Ему, подчинили всю свою жизнь Христу. Второе послание Иоанна, 9 стих. «Пребывающий в учении Христа имеет и Отца, и Сына». Если целью Иисуса было благовестие, то на чем же нам строить свое служение, на чем нам фокусировать свою жизнь? Наша цель через служение – подводить людей к Слову Божьему. Наша цель – подводить людей к Евангелию. Проявляя добро людям, мы показываем, как нас изменила евангельская весть, как нас поменяла Евангелие. Евангелие освещает человека, а невозрожденного человека оно возрождает. Потому что Евангелие показывает человеку первое – его нужду. Евангелие показывает его нужду. Смотрите, наша глава, 18 стих, 4 глава Луки. «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу. Второе. Евангелие освобождает нас от греха и вины греха. Бог послал своего Сына, чтобы Иисус принял на нас нашу вину за грех. Галатам 3 глава, 13 стих. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано «проклят всяк, висящий на древе». Евангелие также освобождает нас от разрушительного действия греха. Исаии 57 глава, 20 стих. «А нечестивые, как море взволнованное, которое не может успокоиться, и которого воды выбрасывают ил и грязь. Евангелие не просто освободило нас, оно дает нам еще силы побеждать грех каждый день. Также Евангелие дает нам вечную жизнь, потому что Иисус Христос на кресте победил не просто грех, но Он победил еще и смерть. И эта победа касается сегодня всякого, кто доверил Ему свою жизнь. Вы зададите мне вопрос, если я не могу говорить убедительно или благовествовать, ну нет возможности или что-то в этом роде, то я отвечу, пребывайте все время в изучении Слова Божьего. От этого и будет наше духовное здоровье и наш духовный рост. От этого зависит, от пребывания в Слове Божьем. Человека спасает не просто информация или доктринальные принципы или э, загруженность очень многими стихами нет пребывание в слове Божьем человека спасает Евангелие Иисуса Христа и другим городам благовествовать я должен Царство Божие ибо я на то послан служение без проповеди Евангелия это просто попечение Представьте, если бы врач, сфокусировав свое внимание на проблеме, пропустил бы причину проблемы или пропустил бы угрозу для жизни человека. В нашей семье был случай, наш папа поломал себе ногу, точнее шейку бедра, он поломал. Вы знаете, что это часто нужно делать операцию в таком случае. И он не просто ее поломал, он упал так, что еще и на ноге был огромный синяк. И в одной больнице, где он сразу попал в эту больницу, врачи не придали значения этому синя синяку, очень болела у него эта нога. И когда мы поехали в другую больницу и уже надеялись, что врачи скажут нам, когда же будет эта операция по замене сустава, чтобы папа мог уже быть э, полноценно ходить на двух ногах. И врачи объявляют нам такое, что а вы подождите пока с операцией на кости, вы проверьте сосуды, потому что ну, синяк большой и, возможно, угроза. Родители так посмотрели на это, мы подумали, ну, хорошо, в этот же день сделали УЗИ и выяснилось, что есть серьезнейшая угроза для жизни, там тромбы. И если бы положили папу на операционный стол делать операцию по замене сустава, он бы просто не выжил, он мог умереть. В этот же день ему делают другую операцию, ему перевязывают вену, в которой была опасность, и говорят, два месяца принимать таблетки для того, чтобы разбить вот эти все тромбы. И только через два месяца, он два месяца был с одной ногой, вот, но мы благодарили Бога за то, что врачи увидели основное, это угрозу жизни. И через два месяца ему сделали операцию, поменяли этот сустав, и сейчас он может полноценно быть полезным церкви и проповедовать Слово Божье. Вот как важен фокус на главном, и в этом наша с вами ответственность. Мы сегодня с вами рассмотрели важное в служении Христа и цель Его, для чего Он послан. И в заключение хочу сказать слава нашему Господу за то, что цель Иисуса не в том, чтобы дать нам счастье в том виде, в котором представляет и рисует его себе человеческая фантазия, а в нашем искуплении и в нашей святости. Поэтому, зная цели нашего Спасителя, мы Радуемся и давайте мы вместе встанем и поблагодарим нашего Господа в молитвах. Кто желает молитесь, и я закончу. Спасибо, спасибо тебе, даже, Господь, за, то, за, то, за то, что ты пришел, пришел в этот мир для того, чтобы благовествовать нищим, для того, чтобы исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение и слепым прозрение. Боже, спасибо тебе за то, что ты открыл нам наше истинное положение, дал нам возрождение, новую жизнь, новое сердце. Боже, наполнил нашу жизнь смыслом и целью. Мы благодарим Тебя за это, Господь. Мы славим Тебя за ясное объявление цели, которое Ты сказал для нас, и мы можем видеть в этом ценность. Боже, мы благодарим Тебя также за то, что мы еще раз сегодня можем собираться вместе, радоваться общению друг с другом, еще и еще, Боже, приходить к Слову Твоему и назидаться, Боже. Мы просим Тебя о наших друзьях, о тех, кто сегодня слышит слова Твои, Боже, но еще, еще не с Тобой, еще сомневаются. Боже, Ты касайся сердец, измени, Боже, их сердца, дай им новую жизнь, Боже. Мы просим Тебя об этом, чтобы Евангелие Твое продолжало работать. Наш Бог великий, будь прославлен во имя Иисуса Христа. Аминь.